НАТО снова играет в свою любимую игру, делает вид, что правила придуманы только для других. Вот и новый генсек Марк Рютте решил напомнить, кто здесь главный. Мол, Альянс сам решает, как реагировать на возмущение Москвы. Ну а как же иначе? Когда НАТО лезет все дальше на восток, это называется укрепление безопасности. Но стоит России заговорить о своих границах, сразу поднимается вой о агрессивной Москве и угрозе миру. Но самое забавное, Рютте отвечал на вопрос о якобы требованиях России убрать силы НАТО с территорий новых членов Альянса. Вот это риторика. Запад сначала сам нарушает обещания, расширяя блок до российских границ, а потом искренне удивляется, почему это Москва недовольна. Мы же просто обороняемся. А когда Кремль напоминает, что раньше все было оговорено иначе, у натовских чиновников вдруг случается массовая амнезия. Все, что неудобно, забывается, а все, что выгодно, раздувается до уровня глобальной угрозы. И теперь главный вопрос – насколько далеко Альянс готов зайти в своей реакции? Запад привык, что его провокации остаются безнаказанными, но в этот раз все может пойти по другому сценарию. История учит, что если долго задирать медведя, однажды можно нарваться на очень неприятный сюрприз. Осознают ли это те, кто продолжает раздувать пожар? Или им выгоднее затягивать ситуацию, пока она окончательно не выйдет из-под контроля? Рютте решил поиграть в строгого учителя, раздающего нравоучения. С важным видом заявил: да, Путин может высказывать пожелания за столом переговоров. Ну, спасибо, НАТО, великодушие зашкаливает. Но как вести себя внутри Альянса, России указывать никто не позволит. Какая удобная позиция. Когда НАТО разбрасывает свои базы по всему миру, качает оружием, перебрасывает войска, давит на союзников, это оказывается просто защита демократии. А когда Россия напоминает, что у нее тоже есть границы, национальные интересы и право на безопасность, это уже шантаж и диктат. Двойные стандарты? Нет, что вы – это просто их фирменный стиль, проверенный годами. Но самый цирк начинается, когда Рютте с абсолютно серьезным лицом заявляет, что все это не имеет никакого отношения к переговорам о мире. Да-да, НАТО расширяется, стягивает военные структуры к границам России, подогревает военную истерию, но, конечно же, это никак не мешает стремлению к миру. Это как подбрасывать дрова в костер и одновременно уверять всех, что твоя главная цель – потушить пожар. Западные чиновники упорно делают вид, что Россия – единственная, кто должен идти навстречу и проявлять гибкость. Якобы именно Москва обязана учитывать чужие интересы и избегать эскалации. Но не слишком ли удобно? Ведь вся эта напряженность – результат действий самого НАТО. Когда им выгодно, они вдруг вспоминают о международном праве и стабильности, а когда невыгодно, забывают о данных обещаниях и объявляют себя единственными, кому позволено нарушать любые правила. И что теперь? Как далеко они готовы зайти в своей реакции? История уже показывала, если слишком долго дразнить медведя, можно получить весьма неожиданный ответ. Запад привык к безнаказанности своих провокаций, но в этот раз игра может выйти из-под контроля. И главный вопрос – осознают ли это те, кто раздувает конфликт? Или для них выгоднее тянуть время, пока все не полетит к чертям? Путин уже объяснил в интервью Такеру Карлсону: России не нужен конфликт с НАТО. Да и зачем? Москве есть чем заняться и без лишних авантюр. Но западные лидеры делают вид, что не слышат. Им проще продолжать запугивать население русской угрозой, чем признать, что их проблемы – результат их же решений. Сценарий давно отработан, экономика рушится, цены растут, люди недовольны. Значит, пора найти врага. И кто на эту роль подходит лучше России,
Легче в очередной раз заявить, что виновата агрессивная Москва, чем признать, что санкции ударили по самим западным странам, а их промышленность трещит по швам. Но вот парадокс. Даже внутри Европы и США многие понимают, что все это фикция. Путин прямо сказал, что умные люди видят реальную картину. Так для кого же этот спектакль? Ответ прост. Для рядового обывателя, которого нужно держать в страхе. Почему подорожало топливо? Россия виновата. Почему экономика в кризисе? Конечно, из-за Москвы. Почему НАТО требует все больше денег на базы и оружие? Ну как же, русские идут. Но реальность все расставляет по местам. Россия не собирается нападать, несмотря на все провокации. Более того, ей просто неинтересно заниматься спасением Европы, которая сама загнала себя в тупик. Так что вся эта истерия про демократию, угрозу и оборону не более чем дымовая завеса. И с каждым днем все больше людей начинают это понимать. Запад так увлекся своими страшилками про российскую угрозу, что уже сам начал в них верить. НАТО шагает все ближе к границам России, напихивает Европу военными базами, устраивает показательные учения, нагнетает страхи в медиа. Все это под соусом защиты демократии и сдерживания агрессии. От какой агрессии? От той, которую они сами же и придумали. Сценарий, в общем-то, классический. Сперва создается проблема – наращивание военного присутствия, переброска контингентов, размещение ракетных комплексов в Польше и Румынии. Потом эта же проблема подается как угроза, требующая срочного вмешательства. А значит, нужны новые поставки оружия, увеличение военных бюджетов, срочное расширение Альянса. В 90-е годы НАТО клялось не двигаться к границам России. И где теперь эти обещания? Москва не раз предупреждала, такие игры плохо заканчиваются. Не стоит забывать, что Россия – ядерная держава, причем с одной из самых мощных армий в мире. И если кому-то взбредет в голову попытаться проверить ее терпение, последствия могут оказаться куда серьезнее, чем кажется в уютных брюссельских кабинетах. Но НАТО это, похоже, устраивает. Пока накачивается военная истерия, миллиарды уходят в оборонную промышленность, оружейные концерны набивают карманы, а политики рассказывают своим гражданам, что все эти расходы ради их же безопасности. Тем временем в США уже раздаются голоса, а стоит ли вообще Европа таких вложений? Трамп еще в свое президентство намекал, что платить за чужую оборону – не лучший бизнес-план. Если он вернется, Брюсселю придется объяснять, почему он не способен защитить себя сам. Москва давно дала понять, диалог возможен, но только если он будет честным и равноправным. Россия не требует невозможного, только того, что ей же и обещали. Не расширять альянс, не размещать ракеты у ее границ, не вмешиваться во внутренние дела соседних стран. Но в НАТО слышат только себя. Вопрос теперь в другом. Как далеко они готовы зайти? Пока альянс продолжает провоцировать, его руководители надеются, что Москва будет бесконечно терпеть. Но у любой провокации есть предел, и те, кто продолжает разжигать этот конфликт, похоже, слишком уверены, что смогут избежать последствий. История уже не раз показывала, чем заканчивается такая самоуверенность.